Всем привет, меня зовут Алексей, вы на моем канале, это Дима, он мне помогает, куда ж без Димы. Хороший малыш. Ты хороший малыш, да? Конечно. Да, молодец. Я смотрю, неплохо зашли мои видосики про колонки. У меня сегодня видео снова про JBL Charge 3. Вот такая вот прикольная, классная колоночка. И вопрос, почему я опять пошел ее и купил заново. Да, если вы там смотрели какие-то мои предыдущие видео, то вы видели, что у меня уже была Charge 3 синего цвета. Но сейчас я пошел, я ее продал, там, ей было уже там больше 1,5 лет, хотя в принципе она меня полностью всем устраивала. Но со временем я понял, что мне не хватает портативного качественного звука, которым как раз у меня и был Charge 3. Я снова пошел за JBL-ами, и я выбирал из того, что есть сейчас на рынке. Из конкурентов у этой колонки, мы сейчас не будем рассматривать какие-то китайские производители, мы не будем рассматривать еще какие-то. В Sony есть неплохие решения, да, но мне именно нравится JBL, есть определенный ряд преимуществ и причин, почему именно JBL. Да, хороший малыш, молодец, помощник. Почему все-таки именно эта колонка? Из конкурентов у JBL, я сейчас не буду рассказывать о большой линейке всяких разных Bluetooth колонок, которые существуют, потому что видео может занять очень много времени. Если брать именно JBL, откинуть вопрос, почему именно JBL, и просто выбрать из тех моделей, которые есть. Сейчас на рынке JBL существует вот в таком примерно форм-факторе, это чуть больше JBL Charge 4 и чуть меньше JBL Flip 5. И, значит, получается то, что все новые колонки JBL в таком форм-факторе, не грызи пальцы, они существуют в урезанном виде, они все урезаны. Вот эта колонка, она в свое время была анонсирована в 2016 году, да, уже 4 года назад была анонсирована эта колонка, и она реально стала шедевральной. Да, конечно. Она стала шедевральная, ребята, потому что по сравнению с ее предшественником JBL, что там было, Charge 2 Plus перед ней, она была в металлическом корпусе, у нее был сравнительно какой-то такой посредственный дизайн. Вот это стало просто революционной, почему она потом в том числе и стала настолько продаваемой и популярной и копируемой, потому что эта колонка в свое время, представьте, они были все в металлическом корпусе, у них там была какая-то посредственная влагозащита, в общем, они звучали все равно не настолько выразительно, ярко и четко, насколько это умел Charge 3 потом, да. И вдруг они выпустили Charge 3 вот в таком корпусе, вот в таком охренительном дизайне, понимаете, масса расцветок, мне очень нравилась еще расцветка была ZAP, к сожалению, сейчас найти ее просто невозможно. Мне попалось в магазине МВидео, может быть в вашем городе тоже еще где-то на остатках есть, в МВидео, либо в Эльдорадо, я знаю, пооставались последние экземпляры вот этих колонок. Я вот эту купил абсолютно, вот оригинальная упаковка, она была запечатана, и вот здесь пломбочки стояли, вот они, целлофанки от них остались. Вот когда они полностью запечатаны, то есть колонка в принципе вообще никогда не вскрывалась, она где-то пару лет у них точно лежала, где-то на полке упакованная, не на витрине, нет, она была запечатанная, запакованная, новая, просто лежала в упаковке. Я вот ее купил, она на данный момент стоит, еще пока что можно поискать, они стоят 5590 в рублях, у меня там еще было что-то на 150 рублей скидка. Это в принципе последняя колонка, которая была не урезанная, да, она была не урезанная. У нее какие есть функции, чего нет. Вот ее прямой конкурент это сейчас Flip 5, да, примерно в ту же самую цену, где-то примерно 5500 рублей, где-то может чуть дешевле даже ее можно урвать. Вот по цене ее конкурент это Flip 5. Почему я все-таки не выбрал Flip 5? Хотя у нее есть плюсы. Плюс это более компактная. Она по мощности заявлена также она 20 Вт. Эта колонка по сравнению с Flip 5 звучит чуть-чуть более все-таки выразительно. За счет того, что у Flip 5 один динамик, как у Charge 4, тоже непонятное решение. У тех колонок отсутствует спикерфон. Нельзя поговорить по телефону через эту колонку. Эта колонка последняя, как я уже, по-моему, сказал, не урезанная. У нее есть спикерфон. Можно разговаривать по телефону, для кого-то это может сыграть роль. У нее полноценный стереозвук, и не надо мне рассказывать, что это не чувствуется, это чувствуется. Он банально более объемный. Я знаю, что здесь два динамика, я плачу за два динамика. Здесь полноценный стереоусилитель внутри. Она не урезана в плане того, что у нее функция зарядки других телефонов, чего нету у Флипа 5 есть у Charge 4, но нету у Флипа 5. У нее в комплекте, чего нету у тех двух колонок, нету
нормального, адекватного блока питания. Это, в принципе, последняя колонка, у которой он был. Есть последняя версия вот этой вот колонки JBL Charge 3 Stealth Edition, как-то так она называется. Там, в принципе, все то же самое, только нету тоже блока питания почему-то, до свидания. Цена еще и дороже стоит. У нее вроде как заявлено более крепкое и мощное тканевое покрытие. Где-то я такое прочитал, что вроде бы ткань, там только черного цвета эти колонки, и тканевое само покрытие вроде бы более прочное. Но насколько это так, проверить не представляется возможным. Я не знаю, как это проверить. Теперь вернемся к нашей колонке. Это последняя неурезанная версия. И за эту цену, сколько она стоила, вот представьте, 5500, реально найти ничего лучше просто невозможно. Она имеет офигительно классный звук, особенно на последней прошивке. Кстати, очень советую, если вы владелец, у вас давно есть Charge 3, и вдруг вы не знаете по каким-то причинам, что существует официальное приложение JBL Connect, как-то оно там называется, по-моему, вы его скачиваете, и там должна висеть обновление прошивки. Обязательно обновите прошивку своей колонки. Вот я ее купил, эту колонку, она пару лет точно пролежала где-то в коробке. И на ней была старая прошивка, которая еще коннектится с первым коннектом, она коннектится с первым этим самым, коннектится с первым экстримом, коннектится с флипом третьим, вот что-то такое. Если вам не нужно, чтобы она коннектилась с этими старыми колонками, смело обновляйте ее на новую прошивку, потому что к старой вы уже не откатитесь. И она будет коннектиться, спариваться вместе с чарджем 4, с флипом 4, в общем, с пульсом каким-то третьим она будет коннектиться. Вместе с этим, нигде этого в принципе не написано официально, но она звучит совершенно по-другому. То есть на старой прошивке, да, она, во-первых, где-то за несколько часов она подразыгралась, вот она лежала пару лет в коробке, она когда из коробки прям начала звучать такой, знаете, бубнявый звук, такой бу-бу-бу-бу-бу, маловато высоких, маловато, так мне кажется, показалось средненьких. Ну как бы неплохо, но не хватало звонкости. И у меня вот предыдущая была Charge 3, она прям звонко звучала, я думаю, неужели в прошивке дело, может быть мне показалось. Я послушал эту колонку на старой прошивке, которая здесь была, она реально бубнит. Я накатил на нее новую прошивку через официальное приложение, и, ребята, она звучала совершенно по-другому. Это такое ощущение, что абсолютно другая колонка вообще. В общем, очень-очень советую эту колонку. Если есть возможность, бегите ее и покупайте, потому что за эту цену. Почему сейчас именно акцентирую ваше внимание? Потому что когда она стоила там 7-8 тысяч рублей, она тоже была классная колонка. Ну, когда она стала стоить 5,5, ребята, извините меня, за эти деньги абсолютно урезанный Flip 5. У Flip 5 есть преимущества, для меня два преимущества. Это шнурок, которого здесь нету, он может быть интересен и полезен, удобен просто в переноске, не знаю, там на ветку дерева зацепить, за шнурочек удобнее. И более компактный. Flip 5 действительно более компактный, более свежий современный дизайн, пассивки там более интересные, то есть дизайн там посвежее, поинтересней, и она более компактная, то есть в переноске, там на велосипеде кататься, для этих целей, конечно, Flip 5 будет поинтересней. Во всем остальном, если вы готовы взять чуть-чуть более громоздкую колонку, 800 грамм, более мощный аккумулятор, возможность заряжать телефоны, полноценный стереозвук, блок питания уже сказал. Ну, то есть это офигеть. 20 часов произведения музыки. Мы можем брать ее куда угодно. В ванну, в душ, в бассейн, в какие-то влажные помещения. Там, выходить на улицу. Она играет реально долго. Подключите к ней пауэрбанк. Дима помогает мне усиленно. И она прослужит вам еще дольше. Нужно зарядить от нее телефон. Или там еще какой-то гаджет. Подключайте, и это реально может помочь спасти. Ну и, конечно, дизайн. Это реально каноничный дизайн. Вот насколько сильно отличалась Charge 2 Plus от Charge 3, они абсолютно другие, не похожие колонки друг на друга. Дизайн абсолютно был переработан, очень многие вещи были переработаны. Я думаю, во многом революционно было сделать ее в такой тканевой обивке, потому что до этого, насколько я понимаю, никто так не делал. Они взяли и сделали. И вот Charge 4 в принципе особо ничем визуально не поменялся, стал чуть-чуть побольше. Вот, но на самом деле убрали один динамик, но я уже говорил, урезали колонку, то есть сомнительные решения, хотя дизайн у нее стал, конечно, немножечко поинтересней, пассивки стали поинтересней. Вот, но ценник, как бы, и, ребята, ее приятно держать в руках. Она очень крутая, она прикольная, интересная. Да, она не отыграет какую-то супер классную вечеринку в плане
не то что классно, она не отыграет мощно, да, если вам нужно озвучить огромное помещение, если вам нужно реально прокачать зал, если вам нужно, чтобы она качала, долбила, мочила, нет, эта колонка не про это. Да, она имеет довольно громкий звук. Для комнаты, для квартиры, в принципе, абсолютное большинство она людей устроит. Качество звука, музыкальность, вот, понимаете, сравнивать там частоты, еще какие-то вещи. Я могу сказать общее впечатление об этой колонке. Она звучит очень музыкально, она звучит очень приятно. Особенно на последней прошивке у нее очень-очень сбалансированный звук. И она басовито, приятно, классно звучит. В принципе, с любого источника. Да, можно включать ее по проводу. По проводу, кстати, я заметил, она мало кто это будет делать, но для интереса можно подключить, попробовать. По проводу она звучит еще лучше. Да, приходится пожертвовать отсутствием там какого-либо радио, флешек, всего остального. Но качество ее звучания, ее надежность, качество сборки, качество материалов, ее репутация этой колонки, ее каноничность и ценник, который сейчас есть в официальных магазинах, если найдете этой колонки, он просто подкупает. Поэтому найдете Stealth Edition, без блока питания, конечно, но смело берите, покупайте. Charge 4 получилась довольно уже громоздкая, тяжелее, больше, то есть... Ну, менее портативное решение. Для дома, да, прикольно, интересно. Но тогда спрашивается, зачем было убирать второй динамик? Потому что если ты слушаешь дома, то стереозвук тебе будет более слышен и понятен, чем просто монозвук. Когда ты по улице идешь с колонкой, конечно, там особо не понять, стерео там она или моно. Вот. Но тогда почему ее сделали сильно большой для улицы? Тогда получается Flip 5, а зачем тогда Charge 4? А для дома лучше стереозвук. Для дома тогда уже лучше брать, если позволяет возможность. Подберите тогда Extreme 2, он вообще в принципе вне конкуренции. Крутая, классная колонка. Она уже не настолько портативная, она большая, тяжелая, но сейчас не о ней. А Charge 4, получается, как-то немножечко перестарались, мне кажется, именно по сравнению с Charge 3. И вот колонка в каком-то ярком, интересном цвете, она все-таки, ну, какой-то добавляет позитив, энергию, молодежности какой-то, потому что колонка все-таки рассчитана во многом на молодежь, на какую-то движуху, на портативность, на вот эти вот все вещи. И яркий классный цвет, это, конечно, беспроигрышное решение. И вроде бы все, напоследок надо послушать, как она играет. Включайте наушники, послушаем характер звучания. В комментариях обязательно оставляйте свое мнение об этой колонке, насколько актуально, насколько вам это интересно, насколько вы готовы к покупке такой колонки. Может быть, у вас уже есть, может быть, у вас есть давно такая колонка, да вы не знали, что можно обновить ей прошивку и добиться еще более классного и интересного звука. Пишите все в комментариях, свои впечатления, слушаем звук. Может быть, кто-то реально никогда не слышал, как она звучит вживую. Послушаем, хотя бы через наушнички послушайте. Сколько? 50-60%. 60, где-то 60%. Где-то 75% громкости, 7-75%. Take my eyes open to face reality. Why can't you just let me eat my weight in glee?
достаточно. Не забываем ставить лайки, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии адекватные. Какие будут вопросы, пишите. Всем до новых встреч. Какашную. Мы поняли? Все, можем начинать. Хороший малыш. Подождите, они на будете пони. Всем привет, привет, YouTube. Меня зовут Алексей, давненько я не выходил в эфир. Дима, мальчик. А это Дима, да, Дима мальчик. Пришел помогать. Да, пришел папе помогать. Еще я на покрутившую колонку, пони? Да, вот так вот. Вся. Как-то я смотрю, хорошо зашли видео про колонки, мне эта тема тоже очень потом интересна. Сегодня... Конечно же, быть. Да, Теперь, ты молодец, да, Дим, помощничек хороший. Меня зовут Дима. Дима, ты молодец. Помогаешь ты, да, Дима? Они ты помнишь, не что я зовут меня Дима. Тебя зовут Не Дима? понял. Тебя зовут Дима, который не хочет постригаться, да. Конечно же, будем. Се- Вот была задача купить себе новую Bluetooth колонку, да. Я, конечно, смотрел на JBL Charge. Выбирал из JBL. Да, я выбирал из JBL. Ты молодец, реклама, да. Это можно же. Я выбирал... Можно же, только мочить его. Дим, не надо никого мочить. Хороший малыш. Ну, вообще ее можно, конечно, мочить, по идее. Только на что вообще-то чуть-чуть. Нельзя вообще-то сильно. Только чуть-чуть. Понемножку. Понемножку, чуть-чуть, да. Что сейчас есть на рынке JBL из портативных колонок такого среднего класса? Не надо ногу, молодец, хороший малыш. Нужно ногу в кадр. А если я буду ногу в кадр показывать? Да не... Да я покажу. Что ты хочешь показать? Ногу? Ну давай покажи ногу. Что ты хочешь? Да, конечно же, Вот хорошая нога. Вот такая. Вот такая. Матюсик, что годись? Все, показал? Все, нормально, молодец. Вот так ставишь сюда. Поэтому я разговариваю только о Можно оригинальных только колонках молить. JBL, только о них Осторожно и пойдет- мочите. Да, осторожно мочите. О них и пойдет Конечно. разговор. На рынке Осторожно сейчас существует из мочить. среднего сегмента Еще это же JBL взять, Charge готово. 4, Она же- естественно. Наша-то Вот мокрая. на момент съемки Наша на май мамаша 2020 года. Ну, существует, конечно, помочь, Extreme я 2 и вообще-то еще больше, там, Это Boombox, мой. более маленькие колонки, более большие, но вот из среднего сегмента либо Flip 5, либо Flip 5, либо Charge 4. Я выбирал из этих колонок, и все эти колонки сейчас почему-то сделаны урезанными по сравнению с тому, что было раньше. И последние экземпляры мне попалось... Мне последние остатки колонок JBL Charge 3. Реклама же в магазине. Если Дим. была это кашная. Конечно, здесь баба. Ну, садитесь. Садитесь. Конечно. Вон папа садись. Конечно. Все, ты сказал? Конечно. Молодец. Это просто огонь цена. То есть когда-то она стоила там что-то порядка $150 на момент выхода. Да?